берегу я пару Русановке иду приносит ветер свежий воздух от днепра. И пусть радиационный фон меня не беспокоит он, когда на улице красавица весна. И пусть радиационный фон меня не беспокоит он, когда на улице красавица весна. А по подъездам босики в кружках пускают косяки И из машин слышны знакомые куплеты И может что-нибудь не то, но возле станции метро Тебе куплю я заграничные конфеты Тебе куплю я заграничные конфеты на Русановке и что вы думаете по поводу этого прекрасного микрорайона? Щелкнули ли это у вас динамика? Ну, я на Русановке живу относительно недавно. Но вот мой старший брат, первый русановец, сам не коренной киевлянин. И очень доволен, что в конце своей жизни оказался на Русановке. Близость Днепра, зеленый район, не очень проездной, но последние годы... Весь Киев, в том числе и Русановка, становится все более грязный и грязный. Все меньше чувствуется забота городских властей о чистоте, удобстве, комфорте жителей. Это относится в полной мере к Русановке. Надеюсь, что это как-то исправится. Здесь вопрос когда? Я живу на Русановке уже больше 40 лет и очень люблю ее. Это очень красивый наш остров, очень зеленый. За ним многие люди ухаживают. После каждого дома почти есть свои полисадники. Очень красиво и очень рада, что нам помогают Довгий и Маляревич. Начинать. А, вопрос любви Русановку я, конечно, могу ответить, конечно, люблю. Как можно не любить район, в котором ты провел всю свою жизнь? Здесь дорог каждый уголок, любое место, где проходило детство, где рос. Сейчас здесь гуляют мои дети. растут, Поэтому дети ходят в школу, я здесь хожу в школу. Поэтому я люблю Русановку. Это очень сказать, веселый, веселый вопрос, на который я отвечаю отвердительно, да. Нравится вам Русановка? Да, нравится. На Русановке проживаю с 1972 -го года болею за эту Русановку, очень много времени уделяю общественной работе на Русановке, для того, чтобы эта Русановка осталась не только нам, нашим детям, нашим внукам и правнукам, для того, чтобы она была всегда такой, как мы ее помним еще при советской власти. Все, что необходимо для этого, мы будем делать, для того, ну, чтобы Русановка была, есть и будет такой, какой хотят видеть ее Русановцы. Очень нравится Русановка, очень люблю Русановку, считаю лучшим районом города Киева. Русановка у нас самая красивая, Днепр обожаю, просто рай на 60 лет. очень красивый. Все удачный. и мы его очень любим. Но благодаря, благодаря заслуженным людям, молодежи, которые сейчас больше дают усилий для возобновления. розсвітання нашого масі. З 1990 року я переселився на Русанову і в перші дні, в перші місяці я був захоплений. Я виходив на берег от туди пам'ятник Боголю. Звертався до Лаври і сказав, Боже, дякую тобі, що я зміг пожити в раю, ще будучи живим. Дякую вам також. Приїжджайте, приходьте до нас на Русановку, ми завжди вам раді.